Всем привет! Вы на канале Лазница, меня зовут Вика. Кто скучал по озвучке, я вернулась. Сегодня хочу вам показать две красивые, очень объемные косы с каниколоном. С ним, кстати, меня тоже часто просят сделать видео. Я думала, что зимой это будет не актуально, но получается, что вам это интересно. И я решила сделать 3D-косы с использованием каниколона. Для начала я делю голову на две части и завязываю хвостики. Так будет удобнее работать, чтобы волосы не путались. Я это делаю с одной и с другой стороны. Вы можете посмотреть, как будет идти коса. Вот, прикинуть, вот так вот у вас будет идти коса. И сделать ее ближе к пробору или ближе к ушку, то есть поправить хвостики. То же самое делаем с другой стороны. И все. Теперь нам останется только закрепить каниколон и заплести косу. Я использую одну пачку, делю ее на две части, то есть на две косы. Одну пока откладываю и вторую часть делю также на две. Делаю на этих двух частях петельку и подвязываю под первых два хвостика. Теперь начинаем плетение. У нас всегда будет в работе два хвоста, верхний и нижний. Итак, нижний мы всегда будем делить на две части. А верхний хвост на три. Итак, разделили на три части, берем центральную и кладем ее по центру второго хвоста, то есть между двух его половинок. Теперь берем эти две половинки и соединяем. Оставшиеся прядки кладем по бокам этих двух половинок второго хвоста. Вот так, вот таким образом. Этот второй хвост пока закалываем. И добавляем все эти прядки к третьему хвосту, завязываем резинкой. Так мы будем поступать теперь, пока не закончатся волосы. Таким образом у нас получится объемная коса. Она будет растягиваться не только в бока, но и вверх. И это будет очень красиво и объемно. Еще по ходу плетения я буду ее растягивать. То есть не в конце, когда уже все доплела, а по ходу плетения. И, в общем-то, вот так и продолжаю плести. Если у вас останутся какие-то вопросы, то задавайте их обязательно в комментарии. Let's go running in the rain. I've been there and back again. So hard. Love's the cure right from the start. Oh, the love we have is true. There is something special in you. Since your sun has set and the clouds are almost left. Oh, let's go running. Side by side till we cross the finish line. Oh, the love we have is real, and in time your heart will heal. Since there's no sunshine, just thundering in the sky. Oh, let's go running in the rain. Got me singing. Oh,
Let's go running in the rain. I'll be. Let's go running in the rain. I'll be. Girl, I love you. Let's go running in the rain. I'll be running. Girl, I love you. In the rain. Let's go running in the rain. Hating on me, you've been hating on me, I know, oh, I know, yeah. You've been hating on me, I know, you've been lying, lying on me. А вот и наши косы, очень красивые, очень объемные. Буду надеяться, что вам понравилось это видео, и вы оцените его лайком. Если вы досмотрели до конца, то оставьте какой-нибудь красный смайлик. Подписывайтесь на мой инстаграм, там я выкладываю мини-версии всех видео из YouTube, а также видео, которых нет на YouTube. Если будете повторять эти косы по моему видео, то отмечайте меня в инстаграм, мне будет очень приятно, я всегда лайкаю ваши работы. Так что буду ждать вас и там. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые крутые идеи для причесок. У меня канал о прическах. Это не случайное видео, так что заходите, если интересно, то обязательно подписывайтесь. Не забудьте оставить смайлик. Сегодня у меня было все. С вами была Лазница Вика. Всем удачных причесок и всем пока. Целую.